Привіт! Сьогодні у програмі Територія дитинства ми разом із тобою побуваємо на захоплюючих змаганнях з конкуру. Дізнаємо, чому згасає дружба. А також завітаємо до майстерні квілінгістів. Цікаво! Дивись далі! Настоящий верный друг друг беде не від Лишнего не спросит Вот что значит настоящий верный друг. А у тебе є кращий друг чи подруга? Як ти вважаєш, яким він має бути? Далі у програмі ми спробуємо розібратись звідки беруться кращі друзі, та як їх можна втратити? Тобі дуже пощастило, якщо ви з твоїм приятелем мало того, що ходили до одного дитсадка, так і ще пішли в одну й ту саму школу і навіть клас. Така дружба, якщо правильно себе поводити, стає найміцнішою. Однак, якщо раніше до середньої школи ти міг товаришувати із другом, тому що в нього є чудові машинки, а у найкращої подруги найкращі в світі ляльки. то с годом ты начинал тянувать не игрышки, что твоих приятелей, а самих друзей. Почему детки дружат? Дружат потому, что можно весело провести время, можно получить какую-то поддержку, можно поделиться информацией, можно рассказать о самом таком вот интимном, близком, о чем мы не рассказываем родителям, там родственникам или просто приятелям. И, как правило, вот если мы говорим о дружбе, то настоящих друзей даже не может быть много. Как правило, это 2-3 человека. Когда ребенок говорит, да, у меня много друзей, то на поверку оказывается, что не так уж и много. Саме тому, коли для тебе друзі виходять на перший план, дуже боляче втрачати тих, хто став тобі рідною душею. Для того, аби дізнатись, якою буває дружба, ми опитали один лише клас. І з'ясувалось, що у кожного з цих п'ятикласників вже є своя історія зрад. Було це, може бути, два роки тому. Вона стала ну, дружити з іншою дівчинкою. Ну, це відбувалося дуже швидко. Ну, наприклад, вчора ми гуляли, а сьогодні вже вона зі мною не спілкується. Я не знала, чому, Ну, как-то так случилось. Что дальше, от событий развелись? Потом я начала с ней ну, более общаться и спросила, ну, а почему же ты перестала так со мной дружить, как было тогда? Она мне сказала то, что, ну, почему ты считаешь, что я с тобой не дружу? Я ей объяснила это, ну и как-то. Уже отношения были не такие крепкие, как тогда. Я с ней была и в детском саду, и в школу я пошла в эту, потому что она сюда хотела идти. Вот. Ну, как-то мы начали дружить опять, общаться, но я же говорю, уже не было не так. Подібні истории – на редкость, особливо в тінеджерівському віці. Коли чомусь твоя найкраща подруга чи найліпший друг Поступово припиняють із тобою спілкуватись, або ти сам переключаєшся на інших однокласників. Але чому так буває? Ми соромимося запитати у своїх колись найкращих друзів. Дружба это прикосновіння такої інтім, як внутрішньому міру. Здесь таким от поняттям, як предательство, егоїзм, конечно, місця нет. Так, якби такий званочок поговорити, о том, як вона веде себе з подружками. Чому, от... происходят такие ситуации с ней, это подростковый возраст. То есть это как раз меняются интересы. Когда э, не развивается ребенок, то есть объединяется внутренний мир, он ничего не может дать другому человеку. Э, интересы не совпадают. И тогда этот человек становится неинтересным. Тобто навіть у дружбі, аби іншими з тобою було цікаво спілкуватись, потрібно розвиватись, більше дізнаватись, щось вивчати. Однак, якщо все таки друга втрачаєш, він був лише приятелем, тобто таким собі тимчасовим замінником приятелі також тобі потрібні, тому що дружба, як правило, зав'язується на основанні общих інтересів, каким то увліченням дітки обмінюються інформацією, ідуть розвиття. Потому что даже на уроках, как бы, вроде бы самому в школе думаешь, ну, пришел, сказал всем привет, пока, и пошел домой. И зачем тебе эти подруги вроде? А вроде это такой длинный, как бы, день, длинные эти полдня, так настолько долго длится, что я не представляю, как я буду одна, там, учиться, и эти вот, там, шесть часов или пять часов мне придется терпеть вот самой. Мне кажется, то, что быть без друзей, это очень трудно. Никто тебе не поможет в трудную минуту. Когда ты ну, сидишь дома, к примеру, на каникулах, тебе ну, не хочется как бы в школу, когда у тебя нет друзей, потому что, ну, как быть без друзей? Лучший друг это, ну, – это лишнее счастье, но счастье оно никогда не может быть лишним. Однако часто дружба, как и кохание, даже справжня, может приносить чимало слез и смутку. Адже ты такой уникальный. А друг такой импульсивный часто может и ображаться один на одного через древнечки. Особенно вот этим страждают девчатка. Часто ссорятся за того, что, например, вот опять же, что-то не поделили. Им кажется, что, например, он дружит с тем человеком, который вот вообще ему не нравится. Мы с ним познакомились, когда мы только пришли в класс, а он мне сказал, давай сяди вместе. И я согласился. Бывало ли, что ты с ним ссорился? Ну, бывало иногда, да. Почему ссорились? Ну, там, э, нечаянно друг другу на ногу наступили или э, поспорили о чем-то. Ну, на ногу понятно там, а если поспорили, что, почему ссорились? Ну, например, э, э, говорили, у кого из нас лучше оценки. И что происходит дальше? И э, мы и ссорились, и, а потом уже и мирились. А ссорились почему? Что, что за тема? Почему ссорились? Ну, потому что он говорил, что у него лучше, я говорил, что у, ми, что у меня лучше. И что э, мы лучше друг друга учимся. Что-то она, допустим, говорит, я с ней не соглашаюсь, она на меня из-за этого обижается. Бывает наоборот. Когда мы с ней ссоримся, и она сидит с какой-то другой девочкой, Тось ми поселесні Вона сіді з другої кота дівчатка, і ну я плачу. Найгірше почуття після розриву таких дружніх стосунків зрозуміти, що тебе використовували, товаришували, аби списати на контрольні з математики, проводили з тобою час, щоб ти зробив за приятеля реферат чи щось інше. Така дружба називається прагматичною, тобто, коли з таких стосунків намагаються взяти для себе якусь користь. мамы часто говорят, да, вот надо дружить с тем-то и с тем-то. Вот он хороший мальчик, он читает, он не смотрит там какие-то гадкие фильмы, мультфильмы, еще там что-то, ведет себя правильно, не грубит, вот ты с ним дружишь. И у ребенка возникает такая вот избирательность в дружбе. Он не пытается раскрыться, не доверяет Є таніше щитується другими дітьми і теж являється препятствием, чому вона настаються без друзів. Однак інколи просто крокодилячими слізьми такі дружні стосунки не закінчуються. Часто, якщо твій друг побачив у тобі супротивника, кращого за себе чи сильнішого, він може почати налаштовувати інших проти тебе. она была такая достаточно сплетница, она там, если кто-то ей не нравился, она об этом не будет молчать. Она там скажет это не этому человеку, всем там на ушко пройдет весь класс и расскажет, но как бы не знаю, насколько она про меня сплетничала, но я как-то, может быть, признаюсь честно, чуть-чуть там порассказывала, повозмущалась про ее, как бы, ну, про нее, но а так я не сильно, как бы это меня волновала, хотя, в принципе, мы с ней достаточно хорошо дружили, я, может быть, даже считала ее лучшей подругой, там рассказывала про меня всякие сплетни, придумывала, что я даже помню, был такой случай, что она рассказала, что я зубной, я зубной пастой умываюсь. Силу класса, что она была у меня дома, и у меня вместо, ну, когда мы умываемся водой, я умываюсь зубной пастой, поэтому от меня пахнет мятой. Ну, я, конечно, никто и не поверил, но все равно как-то обидно было, потому что она это сказала не со смеху, мне показалось, я как-то так... Смешно, но вроде бы такой с придиркой, как будто бы специально это действительно сказала. Может быть, она думала, что она чем-то лучше, чем я. Ну, я как-то пыталась это спросить, но ну, у меня никак не получалось. И до этого, ну, даже сейчас я не могу это спросить. Пытаться не обращать на это внимание, ну, мне кажется, это будет очень тяжело сделать, но как-то ну, сказать себе то, что ничего страшного, и мне кажется, что это закончится когда-нибудь, не будет же это вечно сразу нужно подойти и сказать ему, зачем ты это делаешь, как бы я к тебе так не отношусь, но ну, почему ты как бы ко мне? Надеюсь, нормальный ребенок поймет и извинится. А если это ненормальный ребенок? Ну, тогда, наверное, лучше рассказать тогда учительнице, чтобы такого больше не повторялось. Бывают ситуации, что против ребенка начинают дружить какой-то группой. И казалось бы... Человек, с которым ребенок дружил и считал его другом, вдруг переходит как бы в оппозицию и начинает тиранить, скажем так. Что бы я посоветовала самим детям? Во-первых, не разочаровываться в людях и не переносить ситуацию на человека. Если же этот человек поступил действительно неправильно с тобой, он обидел тебя, нужно разобраться, насколько твоя была вина. і понимать, що хорошим для всіх дітей в класі ти не будеш. Якщо вже йде действительно відкрита така антипатія, то стоит, звісно, обратиться к учителю, але зробити це дуже тактично. Часто допомагають впоратись із цією проблемою твої батьки. Від простої розмови із ними тобі може стати легше на душі. Однак є іще один спосіб виправити ситуацію. Іноді достатньо відвертої розмови із колись кращим другом чи подругою. Чому вот, тоді не помирилася з тією дівчиною, з тією подружкою? Тому що, ну, постійно вона мене в чомусь, як сказати, бесила, тому що я постійно за нею плакала, постійно, у, у нас були ссори, дуже часто. Были у нас ссоры. Потом потом мы мирились, но все равно, ну, как бы я не хотела с ней мириться, она мне сама звонила. Мне постоянно становилось ее жалко, поэтому я с ней мирилась. Ну а произошел такой день, что мы больше, ну, как бы не хотим друг с другом общаться. Я ей надоела, и она мне надоела. Когда он, допустим, виноват, да, в ссоре? Mm -hmm. был, кто из вас первый просил прощения? Ну, он. Он просил прощения. Mm -hmm. А почему ты первый не подходил? Ну, я у него я просто он не хотел меня прощать. Ну, я у него просил, но он не хотел прощать. И потом он подошел, а я его простил. А почему он тогда подошел, если вдруг тогда не хотел прощать? Что изменилось? Ну, просто мы подумали, что не нужно ссориться. И... Э -э он подошел и попросил у меня прощения. Пока я там не, не... Ну, она всегда первая извиняется, пока я не заслужу ее прощения. И, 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 когда, а, когда я ее обижаю, я не отстану от нее. А она всегда меня прощает даже без этого. А она пока не заслуживает моего прощения, я к ней даже не подойду. Нужно не бояться подойти. Подойти к своему другу. Может быть, друг как раз тоже не знает, как подойти и тоже переживает. И ну, если ты сделаешь первый шаг то это очень даже здорово. Главное не обижать, не обзываться, не переходить как-то на личности, а именно обсудить сложившуюся ситуацию. Значит, до этого были уже какие-то обиды, были огорчения, все это не проговаривалось. Нужно просто подойти и проговорить ситуацию, что ты чувствуешь. Отже, краще запам'ятати, чому ти можеш посваритись із другом та стримувати свою злість, якщо вона виникла через дрібниці в младшем школьном возрасте можно ругаться из-за игрушки. Можно ругаться из-за того, что учитель тебе поставил 5, а мне